Приветик, ребята! Сегодня я продолжаю нашу вторую часть тренировок над нашим прессом. Добиваемся идеального животика, повторяем за мной, и тогда у нас все получится. Поехали! Итак, давайте подготовим наш пресс к работе и, в общем, разогреем наш организм. Итак, наше положение изначально такое. Стоим на локоточках, ножки ровные у нас. Потом поднимаемся на ровные руки и пододвигаем колено к себе. Раз, два. Опускаемся, поднялись, раз, два, и поехали. Раз, два. Напрягаем животик. И последний раз. Опустились, потянулись. Встаем медленно. И сразу же, пока мы не успели отдохнуть, переходим к следующему упражнению. Садимся на попу. И здесь будьте очень внимательны. Мы должны опустить корпус настолько низко, чтобы мы почувствовали напряжение пресса. Не так, не так. Вот. Вот та самая точка вы сами должны чувствовать. Та самая точка, когда вы и визуально видите, что у вас пресс напрягся, и физически чувствуете это. Так что наклонились, ручки выставили перед собой. И усядьтесь так, чтобы вам было не больно, да, на копчик. Можете какую-то подушечку себе подложить, чтобы вам было мягко и удобно сидеть. И теперь медленно поворачиваем руку назад, задержались, вернулись. Корпус у нас никак не двигается, то есть вниз, вперед никак, в стороны, да? Что у нас здесь работает? Прямая мышца живота и немного задействованы косые, да, при повороте. Сейчас вам, кстати, расскажу, что вообще такое пресс, потому что очень многие, да, разделяют его на верхний, на нижний, на косые мышцы пресса. В общем, что это такое? Как бы многие скажут, это же всего лишь живот, всего лишь там какие-то кубики. Но очень многие говорят, вот я качаю верхний пресс, потом я покачаю нижний. Даже у меня есть видео на нижний пресс, допустим, да, такого плана. Что такое верхний и нижний пресс? Такого не бывает. Бывает просто прямая мышца живота, и она сплошная. Она никак не делится, она условно, всего лишь нами делится на верхний и нижний пресс. Всего лишь условно. А если мы работаем в любом упражнении, да, на пресс, будь оно называется как-то прямой верхний или нижний пресс, мы все равно задействуем и верхний, и нижний пресс. В некоторых упражнениях, как подъем ног вверх, да, мы в большей степени включаем именно нижний пресс. Но в общем-то работает вся прямая мышца живота. Просто где-то мы чувствуем нижний пресс получше. А так лучше не делить эти мышцы, одну мышцу, да, на нижний и верхний, а всегда работать над прямой. Косые мышцы — это отдельный вариант. Это уже отдельная мышца, она именно отвечает вот за повороты корпуса. В любом упражнении, где мы видим, что мы как-то поворачиваем корпус, вот так, допустим, да, здесь, то здесь уже идет работа на косые мышцы пресса. Я вам говорила на прошлой тренировочке, что вот такие вот упражнения, да, делать дополнительным весом не стоит, потому что у вас опять же будут увеличиваться эти косые мышцы, и зрительно будет увеличиваться талия. Поэтому делаем все повороты без утяжеления. Так, я заговорила вас. Молодцы. Теперь, вот, я не ложу ручки, да? Мы так и стоим.
Держим себя статически. Да, сжигается жировая прослойка. Наклонен корпус. Взгляд перед собой. Даже ноги здесь, да, напряглись. Дышим ровно. Сидим еще немножко. Уже все трясет. И 5, 4, 3, 2, 1. Фух. О, отлично. Поехали дальше. Я немножко отодвинула коврик, потому что нам нужно будет очень много движений таких в сторону. Так, тоже такое одно из любимых моих упражнений. Оно очень такое веселое, интересное. Значит, мы ложимся полностью ровненько, да? И теперь наши движения руками и ногами будут такие, как звездочки, да? И скручиваемся. Но смотрите, я сижу только на попе. Вот, я ничем, ни спинкой, ни ногами, ни руками не касаюсь к полу. Опять же, сядьте так, чтобы вам удобно было на попу. Получается, мы раздвигаем руки и ноги в стороны, да? И у нас напрягается пресс, когда мы наклоняемся. И 5, 4, 3, 2, 1. Фух, остановились. Отдышались немножко. Расслабили пресс. Иногда между подходами, да, я вам советую вот так растягивать ваш пресс. Это очень расслабляет все мышцы. Так, хорошенечко потянуться. Можно сделать это после тренировки, между подходами. Опять же, смотрите, когда вы слишком устали, ничего не стоит сделать такой маленький перерывчик. Так, растянулись, да? Поехали дальше. Следующее наше упражнение. Опять в таком же положении остаемся, но уже ложим спинку на пол. Смотрите теперь на руки, да? Скрещиваем руки. Очень интересно тогда. И скрещиваем ноги. Скрестили, да? Теперь обычное скручивание, да? Оп. Поднимай себя за счет пресса. Так еще сложнее. Повыше. Еще немножко. 5, 4, 3, 2, 1. Фух. Ой, как печет хорошо. Ой, мамочки. Так, еще хотела вам сказать кое-что. Значит, смотрите, очень многие девушки, вообще как бы начинающие, те, которые очень-очень-очень хотят себе кубики и поскорее, как можно скорее, все с дуру начинают качать пресс по 200, 100, 300 раз, я не знаю, у кого насколько хватает энергии. Поэтому еще хочу уделить внимание такому вопросу, как количество повторений в сутки, допустим, в неделю. Еще раз, я вам на прошлой тренировке опять же говорила, что пресс нужно качать в неделю, но не больше 2 раз, потому что пресс — это основная крупная группа мышц, которая должна отдыхать.
В принципе, как и ноги, руки и все остальное. Не качайте их слишком часто. Каждый день ни в коем случае нельзя качать. Потому что вы просто рискуете так, чтобы ваш организм просто сказал: ты что, больная? Я вообще хочу отдохнуть наконец-то. Но на самом деле организм воспринимайте как живое существо. Ваши мышцы тоже живые, они хотят отдыхать, они должны отдыхать. Поэтому насчет повторений, я вам еще раз говорю, что на любое упражнение, вот сейчас мы сделали, да, какие-то упражнения, вот честно, я даже не считаю, я чувствую по своему организму, что вот у меня вот печет, еще сделаю раз 10, 5, и вот тогда будет классно. Вот 20, 25, иногда там 30 повторений в некоторых упражнениях, не слишком сложных, но тоже смотрите по своему организму, по своим ощущениям. Тоже, если вы, например, любите очень сильно какое-то упражнение, делайте его там, допустим, там 20, 25, 30 повторений, да, 3 подхода. Например, сделали, да, 25 повторений, немножечко отдохнули, что-то поделали, там, да, какое-то, может, другое на руки, если вы чередуете с какими-то упражнениями. Сделали его еще раз, и вот так 3 подхода. Не делайте слишком, как таблички, я люблю иногда смотреть, есть какие-то в спортивных группах таблицы приседаний, таблицы качания пресса, да, и так далее. Там такое вам выпишут, что вы просто потом ходить не сможете, или у вас там дышать, смеяться не сможете. На самом деле нельзя так. Опять же, давайте отдыхать вашим мышцам. Это очень важно. Так, ребят, поехали дальше. В следующем упражнении у меня помощник мяч. Если нет мячика, берем подушку, мишку, кота, я не знаю, что угодно в руки можно взять, чтобы это было просто как не то чтобы утяжеление, а что можно вот так вот, да, делать. Так, все, поехали. Опять наше положение такое, как и раньше. Мы немножечко наклоняем корпус, опять же пресс напрягается. Я мячик беру в руки и делаю такие наклончики, да. Опять же, что у нас работает? Вы должны уже чувствовать. Прямая мышца из живота из-за того, что мы наклонились вниз, и косые мышцы из-за поворотов. Все очень просто и понятно. Можно даже так подкидывать его поэнергичней. Выдох. Так, пока мы делаем, опять же, немножечко поболтаю. Хочу вам сказать 2 самых главных правила для появления ваших кубиков. Кто хочет их, кто не хочет. Но вы должны знать, чтобы у вас прорисовались кубики, самое главное, первое, даже я бы не сказала, что... так, первое, это процент жировой прослойки. Жировая прослойка должна быть не более 10% во всем вашем организме. И именно тогда у вас проявятся кубики. Если больше 10%, у вас будет это пресс, да? Как раз второй пункт, второе правило, это упражнение. Толщина ваших мышц. Если мы даже имеем эту 10% жировую прослойку, но мы никогда не занимались спортом, не знаем, что такое качать пресс, у вас будет просто плоский животик, как у обычной стройняшечки, худышечки, да? Но никаких кубиков вам не видать. Качайте пресс, делайте разные упражнения на прямые, на косые мышцы пресса. Имейте жировую прослойку меньше 10%, и тогда 100% я вам гарантирую, что вы увидите свои кубики. Отлично. Теперь вверх поднялись, вниз опустились, в сторону. Вверх поднялись, опустились, в стороны. Вверх опустились, в сторону. Повыше подкидываем и ниже наклоняемся здесь. Подкинули даже. Конечно, с котом это так не получится, хотя кто его знает. Три,
2. Опа. Ой, 1. Фу. Вот это я понимаю. Упражнение на пресс. Так что смотрите, упражнения могут быть разными, как вы уже поняли. И, кстати, тоже такая мысль. Я так поняла, что и вам, и мне очень понравилась вот эта вся затея с идеальным животиком, с правилами и так далее, как добиться, да, идеального спортивного животика. Я вам предлагаю, может быть, продолжить, да, всю эту историю и постепенно, изредка пополнять ваши запасы, да, информационные, какие могут быть еще упражнения на пресс. Так что смотрите, пишите в комментариях, если вам понравятся такие тренировки с прессом. Изредка там, если буду накапливать свои любимые упражнения, которые уже проверяю на себе, буду вам их показывать именно на пресс. Кстати, я поняла ваш намек, будут такие же тренировки и на ноги, я знаю, что вы хотите, и на ножки тоже обязательно вам все сниму, покажу. Будут тоже пополняться, в общем, упражнения и на руки отдельно, да, на ноги, на попу тоже обязательно будем все пополнять. Так что будем пополнять, в общем, наш информационный запас всех упражнений на все случаи жизни. Так, отлично. Теперь следующее наше упражнение такое. Мы становимся в позу планки. На локте, как мы это делали в начале, да? Можно так замочек, да, поставить руки. Становимся, корпус ровный и поехали. Наклоняем попу в сторону и в другую. Опять же, из-за того, что мы напрягаемся, да, в верхней точке, работает прямая мышца живота, наклончики косые. Пониже наклоняемся. Пять, 4, 3, 2, 1. Задержались. Держимся, держимся. Животик подтянут. Стоим, стоим, еще немножко. Терпим, терпим. Считаем. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 и 1. Фух. Фух. Отдохнули. Ну что, ребят, я надеюсь, вам понравилась наша тренировка. Опять же, надеюсь, что вы себя не жалеете и выполняете все за мной. Не отдыхайте, не ждете, не смотрите на Таню, пока она там доделает это упражнение, а делайте его вместе со мной. Так что, если вам опять же понравилась идея продолжения всех этих роликов и там видео, допустим, на ноги отдельно, да, еще какие-то новые, с какой-то полезной информацией, советами для вас, пожалуйста, ставьте лайки, пишите ваши пожелания, всякие интересные темы, что бы вы хотели услышать, какие упражнения увидеть. И я постараюсь все для вас это рассказать и снять. Так что увидимся скоро в следующих тренировках. Всем удачи. Пока!